Забавно. Не слышала, чтоб ты кашлял. Если ты перестанешь их принимать, сколько ты продержишься? 3-4 дня в поту, обезвоживание, в приступах паники. Если я отключусь, разбуди меня, я помогу тебе с этим справиться. Хорошо? Он заряжен? Если появятся незваные гости, можешь в них выстрелить. Тебе нравится быть доктором? Я этим занимаюсь каждый день, целыми днями. Ты поешь? Еще немного.